Здравствуйте, друзья! Природа вновь напомнила о своей мощи. За последние сутки мир пережил серию катастроф. Наводнения, штормы, извержения. Все это сигнал того, что Земля меняется прямо у нас на глазах. Давайте посмотрим, что произошло на нашей планете. И начнем, пожалуй, с Тайваня. В восточных районах Тайваня, включая уезды Илань и Хуалянь, произошли серьезные наводнения и оползни, вызванные проливными дождями, который принес приближающийся тайфун Фунгвонг. Хотя сам тайфун еще не достиг острова, его влияние в сочетании с сезонными муссонами уже привело к транспортному коллапсу, эвакуации тысяч жителей и значительному материальному ущербу. В восточных прибрежных районах за сутки выпало более 300 мм осадков, а в некоторых горных частях уезда Хуалянь уровень осадков превысил 700 мм. Это привело к мгновенным ливневым паводкам. В Хуаляне, который ранее в сентябре уже пострадал от смертоносного наводнения, потоки воды унесли несколько автомобилей. В уезде Илань низменные районы оказались затоплены. Власти Тайваня выпустили экстренное предупреждение и эвакуировали более 3000 человек из потенциально опасных районов, подверженных риску оползней и наводнений. В уездах Илань и Хуалянь во вторник были закрыты школы и офисы. По данным Центрального метеорологического управления Тайваня, ожидается, что Фунгвонг достигнет юго-западного побережья острова в среду. Ситуация остается крайне напряженной, ожидаются сильные дожди и штормовые ветры в результате прямого прохождения тайфуна через остров. Массивная конструкция горнолыжного комплекса «Снежком» в подмосковном Красногорске обрушилась, в результате чего осколки разлетелись на сотни метров и повредили более 60 припаркованных автомобилей. Обломки не только нанесли ущерб автомобилям на Красногорском бульваре, но и повредили окна в нескольких жилых домах поблизости. Это уже не первое ЧП, возникшее во время демонтажа «Снежкома». В декабре 2024 года при обрушении конструкции в ходе демонтажа комплекса погиб рабочий. В 2023 году там же упал башенный кран, пострадал крановщик, была повреждена кровля котельной, стоящая рядом с комплексом. Также жители близлежащих домов жалуются на частый грохот от падения демонтированных конструкций. «Снежком» был построен в 2007 году как единственный в России всесезонный горнолыжный комплекс. Однако в конце ноября 2021 года юридическое лицо объекта ООО «Снежная горка» объявили банкротом. В начале 2022 года склон закрыли на реконструкцию, через несколько месяцев его решили снести. На месте работают специалисты экстренных служб, а также правоохранительные органы. В результате схода мощного оползня часть автомобильного моста Хунцзы в юго-западной китайской провинции Сычуань обрушилась. Инцидент произошел на участке национальной автомагистрали, которая является ключевым связующим звеном между центральными районами КНР и Тибетом. Как сообщает центральное телевидение Китая, обрушились участок дорожного полотна и въезд на мост. Движение по 758-метровому мосту было закрыто еще 10 ноября после того, как специалисты выявили потенциальную угрозу обрушения. Полиция города Майоркан заметила появление трещин на склонах близлежащей горы и дорожном полотне, а также смещение грунта. К полудню 11 ноября ситуация на горном склоне значительно ухудшилась и сошел оползень. Сползающие массы земли и камней обрушились на конструкции моста, вызвав их обвал. Особый резонанс инциденту придает тот факт, что мост Хунцзы был недавно достроен и открыт для движения всего за несколько месяцев до обрушения. Турецкий военно-транспортный самолет Си-130 «Херкулес» разбился вчера на востоке Грузии, недалеко от границы с Азербайджаном. В результате катастрофы погибли все 20 военнослужащих, находившихся на борту. Самолет ВВС Турции совершал рейс из Азербайджана в Турцию.
По данным Министерства обороны Турции, самолет потерпел крушение в Сигнахском муниципалитете Грузии, примерно в 5 километрах от азербайджанской границы. Как сообщила служба управления воздушным движением Грузии, самолет исчез с радаров через несколько минут после входа в воздушное пространство Грузии, не подав при этом сигнала бедствия. На кадрах видно, как самолет распадается на части в воздухе, охваченный белым дымом и пламенем. Характер разрушения в воздухе позволяет предположить высокоэнергетическое событие. Власти Турции и Грузии начали совместную поисково-спасательную операцию и расследование инцидента. Разбившийся самолет Си-130Е был довольно старым. Он был произведен в 1968 году и эксплуатировался турецкими ВВС с 2010 года. Нью-Йорк пережил первое в сезоне выпадение снега на фоне мощного арктического вторжения, охватившего восточную часть США. Хотя в самом мегаполисе выпал лишь легкий снежок, пригородные районы и северная часть штата оказались под влиянием сильных снегопадов, а по всему региону были объявлены предупреждения о заморозках из-за резкого падения температуры. Резкое похолодание, вызванное влиянием полярного вихря, принесло в Нью-Йорк морозы, характерные для начала декабря. Сильный снегопад и порывистый ветер создали опасные условия для движения транспорта. Арктический воздух распространился далеко на юг, принеся рекордные заморозки вплоть до юго-восточных штатов, включая Флориду, Алабаму и Джорджию, где было зафиксировано падение температуры ниже нуля. Власти и метеорологические службы призвали жителей восточного побережья к осторожности и готовности к быстро меняющимся погодным условиям. Ожидается, что холодная погода продержится еще несколько дней. Друзья, если вас тоже не оставляют равнодушными подобные события, поддержите видео лайком и подпишитесь на канал. Напишите в комментариях о том, что происходит в вашем регионе. Земля готовится к беспрецедентному геомагнитному шторму, который может достигнуть уровня G4 или даже G5. Это стало результатом серии мощнейших солнечных вспышек класса X, произошедших в активной области Солнца AR4274 за последние дни. Взрыв в этой области спровоцировал вторичные процессы в соседних активных центрах 4275 и 4277, выбросив в космос сразу несколько магнитоплазменных структур. В результате вчерашняя вспышка X5.1 стала сильнейшей в текущем солнечном цикле, и ее выброс корональной массы может догнать предыдущие плазменные облака, обрушившись на Землю единым мощным фронтом. Западные агентства ожидают пик бури уровня G4 или G5. Событие такого масштаба может вызвать перебои в работе энергосетей, спутниковой навигации, радиосвязи и работе космических аппаратов. Пик активности прогнозируется европейскими и американскими расчетами на вечер среды. Российские специалисты из лаборатории солнечной астрономии более консервативны и придерживаются прогноза сильной бури G3 в утренние часы сегодняшнего дня. Кто из экспертов окажется прав в этот раз, вскоре станет ясно. Барометрический минимум, переместившийся из Южной Италии в Северную Грецию, вызвал резкое ухудшение погоды по всей стране. Сильные ливни с порывистым ветром обрушились на западные и южные регионы, приведя к локальным наводнениям, обрушению конструкций и повреждениям инфраструктуры. От Западной Греции до Ионических островов ливневые системы оказались неспособны справиться с огромным объемом осадков. В Войнице и Превезе были затоплены улицы, превратившиеся в стремительные потоки воды. Жители сообщали о затопленных подвалах и значительных повреждениях. Сильные дожди были зафиксированы также на Корфу и Закинфе. В городе Корфу мощным порывом ветра была повалена стена, которая обрушилась на припаркованные автомобили, раздавив 3 машины. В Лаконии на равнине Малайи потоки воды вышли из берегов и затопили участки национальной дороги Малайи-Сикья. На мосту Метаморфосе вода достигла критического уровня, достигнув дорожного полотна и создав риски его обрушения. Для устранения последствий непогоды в пострадавшие районы направлены пожарные службы и службы гражданской обороны Греции. Метеорологические службы предупреждают жителей о сохранении неблагоприятных погодных условий и призывают избегать поездок по затопленным дорогам.
Священный для мусульман город Мекка в Саудовской Аравии столкнулся с сильным наводнением, вызванным беспрецедентными проливными дождями, обрушившимися на регион Хиджаз 11 ноября. Национальным центром метеорологии был объявлен красный уровень опасности. Ливни привели к внезапным паводкам, которые затопили улицы, превратив их в бурные реки, которые унесли десятки автомобилей. Помимо Мекки, стихия затронула Медину и прибрежный город Джиду, где власти были вынуждены провести эвакуацию местных жителей из опасных зон. Из-за экстремальных погодных условий в аэропорту Джиду были задержаны многие авиарейсы. Гражданская оборона и экстренные службы были приведены в состояние повышенной готовности для проведения спасательных операций и минимизации рисков. Жителям было настоятельно рекомендовано оставаться в помещениях и избегать низменных районов, а также долин, где риск внезапных паводков особенно велик. Метеорологи прогнозируют сохранение суровых погодных условий в регионах Мекки, Медины, Наджрана и Джазана в ближайшие дни. Сильнейший град обрушился на обширные сельскохозяйственные районы в аргентинских провинциях Неукен и Рио-Негро. Стихия затронула ключевые зоны производства яблок и груш, нанеся значительный ущерб урожаю и вызвав серьезную обеспокоенность среди местных фермеров. Град был особенно интенсивным, пострадали территории от Сан-Патрисио-дель-Чаньяр в Неукене до Аллена, Герико и Генераль-Фернандес-Оро в Рио-Негро. Для многих фермеров это явление стало серьезным ударом, поскольку регион специализируется на выращивании высококачественных фруктов. Ущерб, нанесенный градом, может привести к финансовым потерям и вызвать трудности с выполнением контрактов на поставку продукции. Власти и сельскохозяйственные ассоциации региона уже начали обсуждение возможных мер поддержки пострадавшим производителям. В департаменте Маларгуэ на юге провинции Мендоса в Аргентине образовался редкий для региона торнадо, который пронесся над нефтяным месторождением Эль-Коркова. Торнадо повредил несколько трубопроводов и временных конструкций, а также засыпал песком насосы, из-за чего работы остановились на 3 часа. В этот момент на месторождении находило около 15 рабочих. Сообщается, что никто из них не пострадал. Торнадо сформировался в условиях сильных гроз в регионе и нестабильной атмосферы на фоне Атлантического фронта, который принес холодные воздушные массы. «61-летний австралийский серфер чудом избежал смерти после того, как на него напала большая белая акула. Хищник атаковал его доску для вингсерфинга в 300 метрах от берега, откусив значительный кусок. По словам пострадавшего, нападение было совершенно неожиданным. Мощный удар снизу подбросил его в воздух и сбросил в воду. Оказавшись в воде, Макдональд обнаружил, что упал прямо на акулу. «Я просто начал бить ее кулаками и ногами», — вспоминает он. Акула утащила его вместе с доской и парусом под воду. В этот критический момент на помощь пришел его друг, который находился неподалеку. Вместе они преодолели более 300 метров до берега. На берегу стало очевидно, насколько близок был Макдональд к трагедии. На его доске остался полукруглый след от укуса диаметром около 35-38 сантиметров. Национальный институт геофизики и вулканологии Италии опубликовал обновленную информацию об активности вулкана Стромболи, очередной эпизод извержения которого произошел на острове, входящем в группу Липарских островов в Тиренском море, к северу от Сицилии. Вечером 9 ноября в главном кратере вулкана начался разлив лавового материала. Потоки лавы направились в сторону Сьерра-дель-Фуока, области, которая традиционно является наиболее подверженной вулканической активности. Новому извержению предшествовали усиление вулканического тремора и стромболианские взрывы средней интенсивности. Хотя лава и текла по склонам вулкана, она не достигла населенных пунктов острова. В настоящее время наблюдается процесс охлаждения потока, что свидетельствует о завершении выхода лавового материала на поверхность. Стромболи остается одним из наиболее активных вулканов Европы. Его активность постоянно мониторится специалистами.
Департамент Изабаль в Гватемале столкнулся с сильными наводнениями и оползнями, вызванными проливными дождями. Стихийное бедствие затронуло различные районы, но больше всего пострадал муниципалитет Пуэрто-Барриос. Наводнения стали следствием мощного холодного фронта, который принес в страну обильные осадки и является нетипичным для этого периода, когда обычно устанавливается сухой сезон. Национальный координационный центр по уменьшению последствий стихийных бедствий сообщил, что в Пуэрто-Барриос пострадали 15 домов. Военные провели эвакуацию семей из пострадавших районов, спасая их от стихии. В муниципалитете Кабан оказалась затоплена дорога в Санта-Лючия-Лачуа. Из-за высокого уровня воды она была полностью перекрыта. Метеорологи предупреждают, что тяжелые погодные условия в регионе, особенно в северных районах страны, продлятся некоторое время. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.